Значит, вопрос следующий. Про организацию выполнения в районе постановок Кабинета Министров, про внесение изменений до постановы Кабинета Министров. В общем, все это касается у нас великого рогатого худого питания. Поэтому Коля Григорьевна присягнет по этому вопросу, сейчас более детально доложит. Вот. Ну и в дальнейшем принимать решение, которое нам нужно для того, чтобы правильно організувати виконання даного постановлення. Постановою Кабінету міністрів України від 23 квітня номер 342 затверджено механізм надання спеціальної бюджетної дотації фізичним особам за утримання та збереження молодняку великої рагатої худоби. Фізичні особи в домогосподарствах яких народився молодняк великої рогатої худоби, має право на отримання спеціальної бюджетної дотації за його утримання і збереження до певного віку тобто від 3 до 11 місяців. Відповідно до цього порядку сільські селищні голови приймають від фізичних осіб документи на отримання цієї дотації. Здійснюють запис у журнал, журнал обліку фізичних осіб, які мають право на отримання дотації за молодня. Ведуть по господарській книгі, складають реєстр фізичних осіб, які мають право на отримання дотації за молодня. Складають витяг по господарської книги, який підтверджує наявність молодняку у зазначених в реєстрі фізичних осіб. І до 5-го... Числа щокварталу наступного місяця і до 5 грудня подають реєстр і витяг з господарської книги до управління агропромислового розвитку для нарахування дотації фізичним особам для внесення підставою внесення в реєстр. Є, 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 є такі документи, які сільські селищні ради отримують від от, от, фізичних осіб. Перше це паспорт великої Ради, вподоби та ветеринарна карточка до е, таких паспортів. Друге паспорт особи, фізичної особи. Третє довідка про відкриття рахунку в банку. Якщо є рахунок, то не будемо. Я прошу прощення, давайте ми так. Зараз вот ви на слух говорите, У вас есть номер ну, этого постановления? Какие документы нужно туда у умеем, в паре, мы не мы не вас есть. В чем проблема, почему у нас оно не выполняется? Нет идентификации. Да, не нет идентификации. Не, не сделано. Не жил. Нет не Нет, не нет не да. Люди а они говорят, мы уже на коров получили, так само на телят получили. Уже, уже же дотацию на крупный рогатый скот давали. Хоть один получил, никто не получил. А всех, все... Не было постановы на корову. Ну, обещали очень. Ну, людей обещали. Ну, что вы... Первые вообще не получали, а потом в конце года начали, что-то в конце года вопрос по идентификации. Люди не хотят или есть сложности какие-то с управлением? Не, не хотят. не хотят? Не да, хотят. Нет. У нас в нашем селе записались все. Переписан весь молодец. Да. Э, врач э, беспокоился, он сам перед объяснял людям, что 60 гривен стоит. Все записались. Да. Все, дальше движения нет. Мне, ну, Даже паспорта сделать чтобы пошло дальше, а идентификация не делается. Не знаю, очень делать. Я не знаю, почему да, все Значит, Мы, это самое. мы еще закрепили за каждым пришлось. советом ответственного специалиста из членов управления сельского хозяйства, управления ветромедицины и сельскохозяйственной хозяйства на их если вам надо... Запишите ответственных по вашему, по вашему да, совету. Значит, я буду диктовать, буду записывать. Партизанский сельский совет. Как по я прошу прощения. Исаева Алия Яльна. Да, да. Начальник видел управления Роброслова. Есть. Да, Новореволевка, Жадан. Новодмитриевка, Скорик. Новоиванинка, Балюк. Азерянская сельская рада, Штрыгель. Микола Васильевич, да, это у нас управление медицины, заступник начальника. Павлинская сельская рада, Коробков, Дорогий, Александр. Александр Александрович, бачите? Брав я... себе самоорганизованную, <станчика> <св exit> наверное, по питанию. Это <св> Так, хорошо. Петринка, <св> э, Присяжнюк Оля Григорьевна, Пласка сельская рада, Шинкаренко, Привильницка, Зибор Ривненска, Кущ. Ну что, специально, чишка? Это, Это что делать? Нет, значит, давайте мы попросимся, поменяем Сорокин на ровное. Вячеслав Ильич, вы не против? Нет. А на Соколоворное пуща поставим. По Стрелкивская, Нуйбрика, Стокопаневская, Демченко. Переписала, записала, чи нет? Олег Ильич, да. у вас Вячеслав Ильич все, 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 все. А Сокологорна не против Юрий Иванович? Нет, нет. Ну, замечательно, видите. Да, можно, можно, можно я хорошо я тут захотел. Спасибо. Стрелковая Мембрика, Стакапани. Демченко. Демченко, Счастливцева, Муравска. Счастливцева не подъехала? Да. Подъехала Счастливцева? Да. Добре, спасибо. Так, Фрунзе, Шевченко, Чаролона Прапорня, Шиловска, Чонгарска, Рада, Сопронюк агент забезпечує для идентификации. Это ваша, да? Не ваші? А что за агент? Еще один, еще Оре, ну, дай собі дозволити, не радить. А що ще нема комп'ютера? Що не знаю. Так, записали в записали. Е, давайте вам слово по ідентифікації, щоб ми зараз оце от тут всі питання розрулили. Тут у слаба. Е, ідентифікація 2004 року займається спеціально створеним органом полнасть, будь агентство по я Их штат был достаточно многочисленным. <travail> в нашем районе он, до да, речь, в Ивановку, есть агент по идентификации работающий. <olve> э, служба э, снова занималась идентификацией, э, потому что я реально понимал, что великнегкий идентифицировать свинью перед запоем, э, учитывая одного агента на, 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 на района, а <в provoc grew> То есть мы э, работали на них, ну и продолжаем работать на них. Э, с начала вот этого года. Э, там заключила рекламный договор с агентом по процессу проведения идентификации. С 12 червня 2012 года процесс идентификации удешевлен и упрощен. На сегодняшний день он стоит 19,80. Специально для проведения этой идентификации выпущена особая серия бирок там и так далее и тому подобное в общем-то э -э -э тут я вижу мирный взгляд мы тоже об этом знаем там второй день у нас эти бирки есть такой регистрационные карточки есть проблем с проведением идентификации я не вижу ну может быть там будут возникать проблемы э -э с проведением у тех животных которые должны идентифицироваться там, вакцинации, профилактических обработок. Ну, как бы это все решает. Я разговаривал с руководителем агентства областным, говорила об на не знаю, она собиралась, какие-то приехала, приехала, она говорит, что ветеринарный паспорт они оформляют в течение недели, ну, по крайней мере, она гарантирует. В общем-то, первое количество документов на идентификацию мы уже передаем, то есть мы работаем, передаем автобусом эти документы. Ну и, в общем-то, все. У нас есть возможности для проведения идентификации, я не вижу вопросов. Если в Павловке есть, Павловка мне говорил, что я хочу работать с агентом. Пожалуйста, агент на вот такое количество проводимых идентификаций с радостью выйдет, так далее, и тому подобное. Да, Я прошу прощения, Значит, кто у нас попал в эти ответственности? Вот вы за пару до коллеги и расскажете там идентификации. Информационно, любой запишите на коллегию, вопрос по идентификации попал. Просто я для информации всех подводные камни проведения идентификации. 1980 надо заплатить или на сберкассе, и приватбанк. Каждому власть. Там да, вот эта проблема да. э, да, то, да, то, да. то есть агентство э, изначально ушло от того, что оно берет деньги, чтобы уйти от всяких проблем с налогами, с приходами никаких денег и так далее и, и тому подобное. а -то счет можно? Да, за на какой почте? платить, да. э, Можно, но там будет цена другая совершенно. Если в сберкассе за этот платеж возьмут 3 гривна, на почте возьмут больше. Ну, то Yeah. А у вас только почта, да, У вас почта Да. Ну, на вчера, да, нет. Ну, не может быть, у вас почта. Короче, вот эта цена на идентификацию, согласно распоряжению этого агентства по идентификации, 12 июня по 1 июня. То есть это не процесс вот, вот, так, они и сделали и вот такую цену. Тут были некоторые непонятности. На протяжении месяца мы проводили инвентаризацию, хотя некоторые средства массовой информации э, говорили о том, что без бесплатно проведет идентификацию. Мы бесплатно провели инвентаризацию. Э, в общем, получились цифры, различающиеся с цифрами сельхозуправления, штаб управления, и вообще со всеми. В общем-то, по нашим данным у нас недавно молодняка в возрасте до 11 месячного возраста где-то порядка 1300 долларов. Из них продентифицировано на тот момент было всего 23 долларов. Но эти документы, насколько я знаю, это не попасть. Мы тут всем, ну кому успели рассказать. Головам сельских крат раздавали документы, связанные там с спецификой нашей работы, и раздавали памятку, что необходимо сделать, для, чтобы открыть эту специальную бюджетную дотацию. Мы ее не сами придумали, она э, есть на сайте э, Министерства аграрной политики и продовольства, там, департамента ветеринарной медицины. То есть там все шаги и пункты расписаны. Один из пунктов, который вызывает некоторые вопросы это. Э, книга, записи в книге в книге. В городе есть такие книги. Хотя сама постанова смотрит город, поселок, здесь, в Но очевидно, вопрос как-то будет решен. Таки тоже, похозяйственная книга, запись на 1 января. Все, больше нету. Куда ее записывать? По инструкции. Вы Читайте инструкцию по заполнению по с книг. Вот, я же там на каких-то пунктах есть что-то э, информация вот в этом, э, в этой графе довидковая информация заплывет а вот этот молотняк, который родился сейчас я вам скажу там то есть информация. по факту обращение да, человек обращается и по книгу до, до, до даткова, мы по хозяйственному книгу додатково есть такой вопрос еще один такой маленький нюанс, что на молотнях РС, который родился и выращивается в этом. То есть если у хозяина не зарегистрировано ни одной коровы, а здесь 50 голов полотенка, то он дотацию не получит. Так. Какие еще вопросы? Значит, корова обязательно должна быть продентифицирована, и о а забывков ничего не говорится, да? Вы вот смеетесь, что вы смеетесь? Смешного Мару, потому что немножко я с этим сталкивался, и люди просто в безумии. Что, одни говорят, что надо и быков показывать паспорта. Молодняк, молодня, млад... тёлочки и бычки. Ой, такие. Молодня. Да, вот. Есть молодняк, который... Ну молодняк кто-то сделал. Ну паспорт на корову должен быть сейчас подается только паспорт. Ветеринарная карточка, они введены в один То есть там все ветеринарные карточки отдельно нет. И этот механизм упростился. Раньше паспорты, карты считались документами суровой зрительности. Считались и стали документами суровой зрительности. Там нет голограммы, ну и так далее, и то подобное. И они как бы объясняют... Э, если вы пройдете все идентификации, вот сейчас это уже опасно для этого ребенка, аж до него, так сказать, реализации на законе или если это было, будет На протяжении всей его жизни. Сейчас делается 15 Ну, чего, простите, уже целый день. Сейчас уже 15, шанс заниматься... Вот я не там обращаем как я врачу, да? Да. Пла платим деньги, он что, он записывает данные. Я вдруг не могу сказать, что платит деньги <плотных> <плотных> формально, человек, властник сам должен пойти заплатить в карту. Понятно, понятно. Без <плотных> действия не И там что показывает, что... Он, он э -э вешает бирки за э уши оставляет. А? заполняет организационную карту, которую мы отправляем на Херсон, Херсон да, обещает в течение вам. недели вернуть нам уже паспорта. Все понятно, все ясно. Если вы сейчас эту работу сделаете, до 5 у уже будет... Как бы на сегодняшний день количество этих да, э, дел ограничено, пока что у нас их 400, но один, кто говорит, что в любой момент они увеличат, задумывают да, да. количество. Четварка, да. Сейскаран, да. Что ну, у вас, какая ситуация? Значит, я проводила встречи с журналистами, с хозяйствами, которые содержат да. Значит, у них возникает вопрос, куда реализовать курс после 11 месяцев не смогут? У вас своей инициативе или люди закупляют государство? В основном применяют врачами, получается, на властные да. условия но только вы, получается, должны содержать этого пеленка от трех до одиннадцати месяцев в своем хозяйстве, чтобы получить дотацию. А если раньше человек? Ну, если по квартальному? По квартальному, но по квартальному, когда вот да, эти вот маленькие, от 3 до 5 месяцев, при первом взвернении получаете 250 гривен, все а влажно. Да, если он получать дотацию, не ну значит получил всего 250, а не 750, как ну, это получил. Ну, будет его проявлять? Да, получается. Да. А вот ну, это не так. Это не так. что не так. Да, это что -то. самое. так. Это не так. Это Какие есть, еще вопросы? Тогда? Так получается, через каждых три месяца сельская да. рада должна идти да до того теленка и добиться, есть да. ли вы на месте. Правильно? Вы до вас, до вас. И как? Паспорт. Принос, вилка, стадия закупки первый раз вы принимаете документы. Паспорт, И там же в паспорте указывается дата народа. Вы вносите его приезд. И считаете, сколько копий Три, четыре, пять. Вот, от трех до пяти месяцев вы сразу получаете 250 Проходит три месяца, власник до вас приходит в сельскую раду и что ты теленок, Живые, чтобы видно, куда А если его нет у нас, Подожди, это такая тут получается ерунда. Это понимаете, Я Мы два. должны каждые три месяца или каждый месяц ходить контролировать. Потому что он мы. Ну, может ну, а, ну, не не может не а

ну, держава каже, нам надо, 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 надо. хотя штатные единицы ж нам добавляют, что да. Олег Викторович говорит, что он подписывается под этим документом. Если доверяют доверяет врачу, как бы, я не вижу проблем. А тем более, ну, есть и сельские советы, есть разные, есть большие, есть маленькие. Ну, да. Есть где, врача на 6 и так далее.